У бойца смешанных единоборств Октавия остается всего 60 минут, чтобы успеть на вечеринку по случаю дня рождения своей дочери, в противном случае он рискует навсегда потерять опеку. Перед очередной тренировкой боец пытается написать поздравительную открытку дочке. Он показывает отличную форму перед поединком, а друзья помогают и подбадривают его. Все в ожидании предстоящего боя, но Октавия больше думает о своей дочери. Он звонит ей по телефону и обещает приехать вовремя. Далее его личный тренер, которую зовут Казима, просит, чтобы их начальник прибавил ей жалование. Октавия обещает помочь девушке и все устроить. Он показывает ей фото котенка из приюта, которого обещает подарить дочке. Далее боец со своей командой прибывают на бой, а по пути встречают местного бандита Чина, который сделал ставку на Октавия. Также боец встречается со своим соперником, который обещает его отправить в нокаут. Октавия идет в раздевалку и готовится к бою. Неожиданно ему звонит бывшая жена, которая напоминает ему о дне рождения дочки. Она злится, когда узнала, что у Октавия бой ставит ему условия. Он должен незамедлительно в течение часа успеть приехать к ним на праздник, иначе мать дочки обращается к адвокату и отбирает у отца право видеть дочь. Боец уходит с поединка и ставит таймер на 60 минут. Его начинают преследовать местные бандиты, босс которых сделал ставку на бой. Октавия запрыгивает в чужое такси и просит прибавить ход. В машине ему звонит его менеджер и просит вернуться на бой до дисквалификации. Но по пути машина попадает в пробку, и боец решает добираться пешком. Однако по пути его настигают те самые бандиты и требуют, чтобы Октавия вернулся на бой. Он не без труда расправляется с ними и продолжает путь к дочери. По пути он звонит своему менеджеру и спрашивает о тех людях, которые его преследуют. Тот объясняет ему, что местный авторитет по имени Чина сделал ставку на купленный бой, то есть соперник Октавия должен был проиграть в третьем раунде. Боец продолжает убегать от бандитов и забегает в свой спортзал. Тут же начинается драка между людьми Чина и друзьями Октавия. В перерыве боец объясняет Казиме, что у него хотят отнять дочь. Девушка просит поднять зарплату и обещает съездить за тортом. Октавия сбегает из спортзала и решает обратиться к полиции. Но служители правопорядка явно не на стороне главного героя и решают отвезти его в участок. Боец садится без сопротивления в машину в надежде сократить путь до дочери. Но по пути машину таранит хаммер людей Чина, и они снова пытаются отвезти Октавия на бой. Боец снова сбегает от них и говорит по телефону с менеджером, который тоже просит его вернуться и избежать неприятностей. Октавия звонит бывшей жене и просит не отбирать дочь. Он заходит в кондитерскую, чтобы забрать торт. В магазин врывается брат Чина и выкидывает торт из рук главного героя. Октавия в гневе избивает своего обидчика и чуть не убивает его. Он продолжает сбегать и по пути встречает байкера, который знает Октавия и обещает отвезти его до дочери. Далее бойцу звонит менеджер и сообщает о дисквалификации. Байкер завозит Октавия в непонятное место, где его ждут бандиты с недобрыми намерениями. Они звонят Чина, чтобы тот тоже приехал. Боец понимает, что его вместе с Чина хотят убить. Он сбегает на улицу вместе с привязанным стулом и бежит в метро. В вагоне метро ему звонит дочка и говорит, что уже не верит ему. Выходя из вагона, его встречают бандиты во главе с бойцом, с которым Октавия должен был драться ранее. Главный герой забегает в танцевальный клуб и встречается лицом к лицу с бойцом. У них начинается поединок, где раненый Октавия одерживает победу. Выходя из клуба, боец встречается со своим менеджером, который признается, что предал его ради денег. Главный герой угоняет самокат и продолжает путь к дочери. По пути он заезжает к своим родителям, чтобы перевязать рану и немного отдохнуть. Ему звонит его личный менеджер и под дулом пистолета Чина просит встретиться. Октавия соглашается и назначает встречу в приюте для животных. По пути он звонит тому байкеру и сообщает о встрече с Чина. Байкер обещает не убивать главного героя, объясняя, что им нужен только Чина. Октавия также сообщает полиции о скорой разборке местных бандитов. Он заходит в приют и забирает котенка. Выходя из приюта, его встречает Чина и обещает сделать его личным рабом. Одновременно приезжает другая банда и полиция. Начинается перестрелка между группировками, и Чина обвиняет главного героя в предательстве. Между ними начинается драка. На помощь главному герою приходит Казима, которая пытается помочь обезвредить Чина. Одновременно появляется менеджер, который прогоняет Чина, угрожая пистолетом. Октавия проверяет таймер и понимает, что опоздал на день рождения. Раненый и изнеможденный, он направляется к дочери и по пути встречает Чина, который падает к ногам главного героя. С котенком в руках раненый главный герой доходит до дома дочери, но истекая кровью падает, не доходя 50 метров до двери. Придя в сознание, он видит перед собой дочку, которая рада, что папа наконец приехал. Бывшая жена, беря котенка на руки, говорит адвокату, что его услуги уже не нужны.